Серетеркин, а медаль вот так после боя нужна, понимаете? Мне ордена ни одного нет. Да, медаль. Но среди всех этих медалей, которые Абасов мне вручил от имени правительства и партии, вот эти две самые знаменательные. Сам еще против меня, елки-палки. На 1 год, Вася. Попробуйте догоните этот 1 год. Не здесь. Друг истории. Ну, пройду. Ладно, спасибо. Я заставил его работать немножко. Да, он мне не дает покоя. Говорят, ладно. Так, если то фотографируют, может, между прочим, обо мне в каждом вот хорошем таком мероприятии губернатора там, герой какой-то, да? Если я там был, то обязательно укажут и меня. И др. Вот там я. Это дыр ты, да? Вот там я. Поэтому я не начал. А вот маршал прислал книгу. Маршал прислал книгу. С автографом. С автографом. Я прислал. Я вам не могу. Мы рады приветствовать вас в стенах нашей библиотеки. У нас в последнее время не так часто собирается вот именно такая аудитория большая. Мы сегодня собрались в связи с празднованием 85-летия известного киргизского, советского, и я не побоюсь этого слова сказать, мирового уровня писателя Чингиза Талимкуловича Айтматова. У нас пришли студенты. Пусть проходит, вот здесь места есть. Сюда пропускайте, ребята. Проходите, девочки. Сюда, вперед. Я хочу повторить, что мы собрались отмечать 85-летие известного киргизского писателя Чингиза Айтматова. Мне хочется к вам обратиться еще и как не только как не только как директор библиотеки, но и как человек из поколения, рожденных в Советском Союзе. Поколение, которое помнит, что 30 декабря мы отмечали праздник дружбы народов, праздник образования Советского Союза. И я прекрасно помню то время, когда мы в школе как раз вот в таких вот красивых костюмах готовили каждый класс, готовили специальную программу, готовили угощения и костюмы братских, дружеских республик. Поэтому вот мне кажется, хочется надеяться, что такие встречи у нас будут происходить не один раз, и не только с представителями киргизской национальности, но и всех наших друзей. Я не побоюсь этого слова. А сейчас я хочу слово предоставить нашему проректору, первому проректору Александру Викторовичу Перепелицыну. Спасибо. Дорогие друзья, в этот зал нас сегодня призвала память. Память о великом человеке, который принадлежит киргизскому народу, который принадлежит советскому народу, русскому народу, и человеку, которого знает все человечество, во всем мире известен Чингиз Айтматов. Наверное, каждый из нас здесь присутствующих читал его замечательное произведение, видел фильмы, которые сняты по его повестям, рассказам.
И, наверное, у каждого есть своя формула успеха этого человека. Почему человека из глубинки, из периферии Советского Союза, да, человека смог выбиться в необыкновенно большую величину, звезду, человек, который прославил и киргизский народ, и советский народ, человек, который был дипломатом, решал вопросы международной политики, да, человек, который представлял Советский Союз, Россию представлял на международной арене, да, человек, которым восхищаются во всем мире, восторгаются его творчеством. Я могу тоже предложить свою формулу, как это так могло произойти. Очевидно, он родился под счастливой, конечно же, звездой. Очевидно, у него были очень крепкие корни киргизского народа, киргизской культуры. Он формировался под влиянием вот этого мощного слоя культуры и истории, связанной с киргизским народом. В дальнейшем все большую и большую роль, наверное, начинало играть то культурное пространство, то человеческое пространство, которое его начинало окружать в Советском Союзе. Ему было непросто, и мы знаем и трагические истории, да, в его жизни, в ранний период его жизни. Но тем не менее он впитывал все лучшее, что было в истории, в культуре киргизского народа, все то, что было хорошего в русской культуре, в русской истории, и формировался действительно как человек такого большого, мирового масштаба по своему интеллекту, по своей культуре. Вы посмотрите, как он выступал, как он оценивал ситуацию в стране, в мире. Это действительно человек высококультурный, образованный, интеллектуал большой величины. Мне кажется, что сейчас вот принято ругать то, что было в Советском Союзе. Да, все было, и трагического, и плохого встречалось немало. Тем не менее, это не пустые слова, что был советский народ, в котором соединялись народы, сохранявшие свою национальную особенность и в то же время чувствовавшие свою принадлежность к нечто большему, которое объединяет все народы, проживавшие в стране. И, может быть, кто-то испытывал ненависть там, по отношению к людям другой национальности. Я могу судить по себе, по тем людям, которые вместе со мной учились, работали. Я, предположим, и в одной комнате мы жили, и с ребятами из Дагестана, и с ребятами со Средней Азии. Мы дружили, мы также ели с одной кастрюли, с одной сковородки, да, мы общались друг с другом, мы, наоборот, нам было интересно, а как у вас устроена жизнь, как вы решаете те или иные проблемы, и никакого различия, никакой разницы не было. Мы ездили в стройотряды, мы дружили, мы выезжали на сельскохозяйственные работы, и это все происходило на нормальных, на обычных, на равнозначных условиях. Поэтому я думаю, что вот Чингиз Айтматов, наш замечательный соотечественник, современник, он прекрасно представлял, что нужно ориентироваться на лучшее, впитывать в себя все лучшее, что есть в истории своего народа и той общности многонациональной, в которой жили в то время люди. Я думаю, что память об этом человеке, она долго будет сохраняться. Прошло после его смерти 5 лет, но действительно ощущаешь горесть того, что утрачен такой человек, который бы даже своими работами, или если бы он выступил по телевизору или в газете, в журнале, и он бы проанализировал то, что происходит в нашей стране, в мире, это было бы очень важно, это было бы глубоко продумано, и это крайне нужным было бы для нашего дальнейшего развития. Вот все, что я хотел сказать. Спасибо большое. Я думаю, мы будем помнить этого замечательного писателя. Там его назад можешь пройти. Два места есть. Так.
Присаживайтесь вот здесь, вот, если там есть. Вот видите? Ребята, чуть-чуть. Проходите сюда. Мы можем продолжить. Еще у нас подошла группа студентов из Туркменистана, насколько я понимаю. Мы рады вас видеть в нашем дружном собрании. А сейчас я хочу предоставить слово президенту регионального объединения киргизов в Воронежской области Талантбеку Намазбекову. Разрешите, дорогие друзья, гости, поприветствовать вас. И узнав, и знаю, конечно, посольство Кыргызской Республики, что у нас проходит в Воронежской области, именно в Воронежском государственном педагогическом университете, такая встреча, посвященная Чингизу Айтматову, было отправлено письмо приветственное. Уважаемые гости, уважаемый участник конференции, уважаемый Виктор Александрович, разрешите от имени и по поручению посла Кыргызской Республики в Российской Федерации зачитать и вручить вам. Ректору Воронежского государственного педагогического университета Филоненко Сергею Ивановичу. Уважаемый Сергей Иванович, от имени посольства Кыргызской Республики в Российской Федерации позвольте сердечно приветствовать участников литературной встречи «И дольше века длится день», а также поблагодарить ректорат, фундаментальную библиотеку Воронежского государственного педагогического университета за организацию и проведение этого мероприятия, за то огромное уважение и почтение, которое оказано вами великому сыну кыргызского народа, известнейшему писателю современности Чингизу Айтматову. Сегодня невозможно ответить на вопрос, чей писатель Чингиз Айтматов, киргизский, советский, русский. Но уверенно можно сказать, Айтматов – это великий евразийский гений, классик евразийской литературы, привнесший в мировую литературу и сделавший духовным достоянием человечества образ нашей Родины, Кыргызстана. Первым на весь мир заговорившись о необходимости сохранения культурных ценностей и возрождения кыргызского языка и родной культуры. В настоящее время произведения Чингиза Айтматова шагают по всему миру, преодолевая пространство времени, преодолевая в буквальном смысле границы государств. И чем дальше, тем больше народов пользуются дарами его творчества. И чем дальше, тем больше и шире становится сфера айтматовского общения народов планеты. Айтматов живет на всех языках и наречиях. Его книги переведены на 176 языков и изданы суммарным тиражом более чем 80 миллионов экземпляров. Накануне 85-летия со дня рождения Чингиза Туракулча Айтматова посольство при поддержке Министерства культуры Кыргызской Республики, Министерства культуры Российской Федерации совместно с культурно-просветительским образовательным учреждением Москвы, полномочным представительством Республики Татарстан в Российской Федерации, а также другими российскими государственными структурами провели в Москве, Казани, Ярославле и других городах России целый комплекс мероприятий, посвященный этому событию. Нас радует, что теперь в Атрюма в Государственной библиотеке иностранной литературы впервые в Москве открытый памятник Айтматову. Проведены дни кино, показан фильм по произведениям писателя, проведены вечера памяти, а в вузах прошли и научно-практические конференции, посвященные творчеству Айтматова. Большая делегация кыргызстанцев во главе с министром культуры Раевым, сестрой писателя Розой Тарыкуловной Айтматовой побывали на родине их матери в Казани, где провели ряд незабываемых встреч с жителями, молодежью, школьниками, руководством Татарстана. В эти дни в публичной библиотеке Москвы проводят литературные вечера, читательские конференции, встречи. Организована программа «Большое чтение», посвященная творчеству писателя. Вот и литературная встреча «И дольше века длится день» будет хорошим вкладом в перечень юбилейных мероприятий, станет замечательной данью памяти великого писателя. Пользуясь случаем, прошу передать слова искренней благодарности президенту региональной общественной организации Кыргыз-Воронежской области Мураз Талантбеку Намазбеку и председателю Общероссийского союза военных писателей воинской содружества Алику Мамедовичу Аббасову, которые совместно с фундаментальной библиотекой ВГПУ подготовили это мероприятие.
В преддверии Нового года желаю вам, уважаемый Сергей Иванович, коллективу ВГПО, всем участникам литературной встречи плодотворной работы, крепкого здоровья, счастья, благополучия, осуществления намеченных планов и всего самого доброго. С уважением, чрезвычайно полномочный посол Кыргызской Республики в Российской Федерации Болот Джунусов. Разрешите еще Фильм. вручить. Виктор, давай. Что, ну одну. Соколов. От благотворительного фонда разрешите от Соколова из Москвы вручить Это вам благотворительный фонд грамоту. московский, благотворительный ветеранов войны труда и вооруженных сил. Он писатель, который пишет о человеческих характерах. Он пытается разгадать природу человека. А что такое человек? Это животное, одно из биологических существ посреди других животных, живущих где? На Земле. А Земля где? Летает в космосе. Вот если Айтматов о чем-то делает, так он делает вот об этом существе, живущем на планете, в какой-то, может быть, территории, но одновременно с этим чувствуется присутствие других вот измерений, космоса. Это вот у него эпичность такая, он как бы какой киргизский Гомер. Киргизы и казахи очень близкие. У нас не то, что переводчика не надо, у нас фактически один язык. Так что вопрос известности в нашей стране Чингиза Айтматова не стоит, потому что он истинный писатель как киргизского, так и казахского народа. Он написал жизнь, которой мы жили в детстве, послевоенное время, к окончанию войны у меня было где-то 4, 5, 6 лет. То есть каждого его героя можно было примерять к себе. Если, допустим, описывается времена репрессий, да, это тоже пережито нашими родителями. Поэтому всегда приходилось сельская жизнь, ну я, например, сельский парень, то, что происходит на колхозных полях, и как запрягают лошадей, что делают в уборке там хлебов, это все исключительно близко. Именно вот этим, конечно, он берет, что говорит об обыденных вещах, близок, реалист, и в то же время поднимает своих героев, хоть они простые люди, до философской высоты. Есть масса примеров истории, когда талант не всегда идет рука об руку с гражданской позицией. В данном случае в лице Чингиза Айтматова именно видим сочетание этих качеств. Мне хотелось бы также вот самовыражаться, писать о том, что происходит вокруг меня. Предоставить слово нашему дорогому гостю, известному краеведу, кандидату исторических наук, писателю, да, Алику Мамедовичу Аббасову. Дорогие друзья, в этот мир каждый из нас приходит светлый, добрый, хороший мир. И время от времени задумывается, а какой след я оставлю на этой земле. И вот сегодня, говоря о 85-летии, я должен сказать, что он оставил величайший след. Поэтому те тезисы, которые будут подготовлены, мы так и назвали: «Жизнь и деятельность Чингиза Айтматова – подвиг». Он совершил подвиг. Представляете, в 1971 году издает «Лицом к лицу» книгу. Сначала опубликовал ее в журнале «То Алатау», так? Алатау. И сразу же она пошла во Францию. Луи Арагон опубликовал на французском языке. И вот в этом как раз говорилось, что
В 50 странах мира изданы его книги многомиллионным тиражом на многочисленных языках. Поэтому я считаю, что каждый из нас, сидящих здесь, должен задуматься над своей жизнью. Особенно студенты. Вы сейчас будем говорить о первом учителе, Дюшес. Тот человек, который полуграмотный. В 24 году прибыл из Красной Армии, и он ринулся в бой обучать детей. Над ним смеялись, над ним издевались. Вырвал из лап сватов девушку, которая стала академиком. Вы представляете? То есть, будущие педагоги, учтите это, вы несете свет знаний. И вот, когда читаешь его произведение, то невольно поражаешься тому, как он умно, тонко внедрял в ткань своих произведений великое произведение киргизского народа «Манас». Я думаю, талант Намазбеков расскажет. Он мне показывал это произведение. Кстати, он тоже имеет отношение к Манасу. Его прадедушка сказитель был. Вы представляете? То есть умение передать народное творчество. И я должен сказать, что 50 лет тому назад здесь был в нашем Воронеже Чингис Айтматов. Он встречался с журналистами, писателями, кинозрителями. И самое странное, что мне, как руководящему союзом писателей, понравилось его высказывание. Слово должно быть раскаленным, как железо, и своевременно к тому моменту, когда оно нужно. Как только оно остыло, слово тяжким грузом ложится на душу человека. Поэтому нужно своевременно делать все то, что необходимо в этом мире. И говоря о том, что мы будем издавать тезисы об этом человеке, но это, конечно, не мелкое, как говорится, наше дело, но то, что он совершил, это действительно подвиг. Благодарю вас за внимание. Валентин Алексеевич. Да. Шмлянский Валентин Алексеевич. Слово. Дорогие друзья, мне знакома такая аудитория, потому что я всю жизнь проработала как раз вот с такой студенческой молодежью. Поэтому очень легко с вами общаться и легко рассказывать то, что за прошедшие годы совершено. Если честно сказать, я не знаю свою национальность настоящую. Хоть я по паспорту русская, но так сложилась судьба, что мне пришлось пройти и Таджикистан, и Туркменистан, и Чечню, и Осетию, и Афганистан, и Украину, и так далее. Но ближе всех мне Кыргызстан оказался, потому что детские годы, проведенные с кыргызской общиной, далеко-далеко за пределами Уральского хребта, они как раз оставляют самое неизгладимое впечатление от детства, от взаимодействия нашего, от совместной нашей голодной зимы военной, ну и так далее, и так далее. Поэтому все, что мы делаем в настоящее время, конечно, это очень связано с межнациональными отношениями. Ну, скажу вам, что таких, как кыргызский Чингис, мы только так его звали во все времена, конечно, их очень много. И о таких людях я могу сказать вот 4 строчки, которые совершенно причастны к тому поколению. «Блажен средь них лишь тот, кто в дни невзгод, когда дрожат у самых смелых жилы, спасали с риском жизни свой народ, не жалуясь, что на исходе силы». Вот так жили в то время, вот так живут и в настоящее время те люди, для которых позиция
не расходится с их творчеством. И также и в жизни, когда позиция человека не расходится с его жизненными принципами, конечно, тогда легче жить всем, кто тебя окружает, всем, кому ты служишь. Ну, деятельность общественная, главная после выбега, так скажем, из Чеченской Республики, крайняя военная операция такая, где мне тоже удалось поучаствовать. Конечно, это общественная деятельность, и много того, чего мы проводим по линии Общественного совета Центрального федерального округа, по линии Евразийского отделения, как раз организации по сохранению городов всемирного наследия, Общественной палаты Воронежской области, ну и так далее. Тут много всяких ипостасей, потому что наше общественное присутствие иногда влияет на умозаключение тех, кто решает большие проблемы социальные, возникающие в нашем обществе. Скромно сказала Зоя Николаевна про педагогический университет. Я вам больше скажу. Педагогический университет Воронежский в нашей работе именно межнациональных отношений, он занимает определенную уголок, даже причем не маленький уголок. Я хочу подарить вам Год молодежи в Российской Федерации, международная акция «Молодежь за толерантность», где участвовала большая делегация именно от университета педагогического. Я могу назвать даже фамилии иностранных студентов, которые принимали участие. Так, Унань Мали, Ван Йену, Китай, Аль-Кадим Али Муса Джавад, Рабеет Минтасер Абдуль Захра Рабеет, Ирак, Анжелу Артур, Мозамбик, Самуэл Апонс Асанти, Гана, Гуланову Гулчихру Худайбердыева Сельби, Туркменистан, во главе с директором студенческого клуба Севастьяновой Ириной. И здесь есть все их, это по линии нашей международной организации было, поэтому я думаю, что для вас, для вашей истории, для вашего архива это будет очень даже хорошо. Спасибо. Это еще не все, ребятки. Южная Осетия, вы знаете, недавно отметила 5 лет со дня грузинской агрессии. Мы очень много проводим работы с Южной Осетией. У нас 3 года подряд оздоравливаются дети-сироты тех ребят, которые погибли в тот период защиты своего Отечества. Там была огромная библиотека в центре города, и она была разрушена. 1 миллион у них был фонд, 1 миллион книг. Разрушена во время военных действий. И мы поучаствовали с Москвой, Москва и Воронеж, поучаствовали в восстановлении этой библиотеки. И тот фонд 20 тысяч книг, которые мы туда доставили, собрали общественниками и доставили в Цхинвал, есть тоже значительная доля педагогического университета. И здесь как раз вот на базе педуниверситета мы проводили большой круглый стол о значимости межнациональных отношений и о той помощи, которую мы должны оказывать друг другу. Я думаю, вы найдете здесь и ваших руководителей, и библиотеку, и тех, кто присутствовал здесь. Я не буду... Здесь прямо целая глава называется «Воронежский государственный педагогический университет. Акция «Молодежь за просвещение». Поэтому еще вам. Ну, извините, я, наверное, дольше, чем все остальные, но
так получается, вы уж меня простите, мы любим говорить, преподаватели бывшие. Ну, то, что мы с кыргызской нашей организацией региональной проводим здесь, это тоже множество межнациональных различных акций. И одна из них – это вот наш адрес «Ни дома, ни улица». Это в память нашей интернациональной дружбы, поскольку здесь у нас есть два прекрасных музея. Ну, не буду все рассказывать, но здесь мы чтим память героя кыргызского народа Чолпонбая Тулебердиева, подвиг, который он совершил на Воронежской земле. И в честь 70-летия все об этом знают, я надеюсь так, потому что мы очень много об этом говорим во все, так сказать, героические дни. Поэтому вот этот урок интернациональной дружбы в школе его имени в Нововоронеже, я думаю, тоже вам, детки, будет очень интересен, потому что без таких акций, без таких наших совместных, вот здесь много поэтов и писателей сидят воронежских, которые обязательно участвуют. Они все здесь есть, и вам их на память. И крайнее это то, как мы межнациональные отношения строим, как мы укрепляем их, потому что вы же в курсе, сколько сил, которые хотят все это разрушить до основания, а затем что, неизвестно. Крайняя моя поездка в Киргизию состоялась вот в 2012 году, в мае, то же самое, в честь 70-й годовщины подвига героя Советского Союза Чолпонбая Тулебердиева. Здесь есть все. Что мы там, с кем мы встречались, с какими школьниками, какое отношение к России, какое отношение к нашим ветеранам, к аксакалам, сколько мы там нашли людей, героев действительно Великой Отечественной войны, которые, ну, неизвестны, действительно, неизвестны. Поэтому вот это мы вам тоже дарим, потому что это наша история, которая никогда не должна забываться. Последнее. У нас вновь сейчас организуется большая акция в Кыргызскую республику, поскольку там есть база Кант, вы знаете, да, которая огромное значение поимела в период афганской войны 79-89 годов. Близится дата 25-летия вывода советских войск из Афганистана. Я вам уже сказала, что я имею отношение и к этому, и ко всем другим военным и невоенным акциям. Поэтому мы вновь собираемся именно с ведома наших ВВС посетить базу Кант. Я там была во время посетить базу Кант, встретиться с ее личным составом, рассказать, что мы здесь делаем, встретиться с ветеранами Отечественной войны, с афганцами, с детьми, со студентами, что должно происходить. И вот это как раз та работа, в которой не мы поодиночке все участвуем, а участвуем мы с вами вместе. Поэтому в заключение я вам скажу так. Ушедшим память, живущим слава, а грядущим молодым надежды. Спасибо. Говоря о Чингизе Айтматове, мы должны вспомнить его тяжелую жизнь. Вы представьте, в 5 лет он стал переводчиком. В селении Ваили Шекер, кстати, он знал до 7-го колена свой род. А когда мы сейчас обратимся к любому учащемуся и спросим, а кто дед, прадед, прапра и прочее, запнутся. Вот поэтому я должен сказать сейчас, Виктор, надо с Валентиной Алексеевной закончить. И слово я представлю
Виктору Степановичу Батраченко, тоже легендарному человеку. Значит, Российский благотворительный фонд ветеранов, Шумянскую Валентину Алексеевну поздравляет грамотой за заслуги перед ветеранами войны, труда и вооруженных сил. Ну, а то, что Виктор легенда, я думаю, объяснять не надо. Расскажи. Мы сейчас говорим о 85-летии Чингиза Айтматова. Я не знаю, как коротко сказать. Вообще, я написал стихотворение, вот могу достать его прочитать. Но все-таки я немножко должен сказать еще до того. Не о стихотворении. Очень важно любому из нас, чтобы что-то осознать, прикоснуться к этому. Вот Иссык-Куль прозвучало, да? Для меня остался Иссык-Куль мечтой неосуществленной. Я подполковник в отставке, когда я служил, я летал в отпуск и на Камчатку, и на Амур, и на Лену. И Иссык-Куль был загнутый пальчик, да, там базу эту, туристическую можно было вполне слетать, но не получилось. И сейчас можно зайти в интернет, в Google, посмотреть, по берегу пройти, заглянуть там с космоса, куда угодно. Но очень важно побыть там. Очень важно, сейчас мы возвращаемся к Чингизу Айтматову, очень важно взять книгу в руки и почитать. Я читал в 70-е годы, когда все это выходило, ну, я не скажу, что я всего читал Айтматова, но когда читал, каждый раз я испытывал потрясение. Потому что вот, ну, сейчас мы опять про судьбу будем говорить, человеку повезло, ведь он мог бы где-то там вот остаться, он мог бы уплыть той же самой рыбой, как вот тот мальчик, который потрясение не выдержал того, что он увидел, да? Но слава Богу, ну как сказать, слава Богу, вокруг него были люди, и слава Богу, была обстановка, которая позволила вот из этого захолустья, из этого вот такого, ну, его положения, каким он пришел в жизнь, беда совершеннейшая, да, стать таким великим человеком. Так вот, ну, посмотрел я на Иссык-Куль еще раз, зашел в интернет, нашел «Белый пароход», у меня дома сейчас нет книжки, я полистал другие книги Чингиза Айтматова, а вот «Белый пароход», я вспомнил, как я читал, ну, захожу в интернет, нахожу «Белый пароход» за 5 минут, изложения, а полный текст хотите читать 170 минут. Вот я почитал, что же дают за эти 5 минут, да? Надо, обязательно, надо, как только вот что-то зацепило, как заинтересовался, надо брать и, ну, не знаю, читать и вчитываться, да? Под впечатлением того, что будет, я даже не знал, как здорово сегодня будет сюда, будучи приглашен сюда Олегом Мамедовичем, вот я написал стихотворение. Эпиграф из «Белого парохода». Мальчик уплыл рыбой по реке. Чингиз Айтматов. По зеркальной Иссык-Кульской глади медленно расходятся круги. Рыба бьет. Но занят я другим. Вспоминаю фильм на воду, глядя. Проплывает белый пароход. Мачты, трубы, чайки за кормою. Понимаю, стала жизнь другою. Да и пароход уже не тот. Страны новые, гербы, столицы. Но все тот же спор добра со злом. Ровно столько, сколько мы живем, противостояние это длится. Убивают люди олених на глазах у нынешних мальчишек, у которых нет любимых книжек. Попросту обходится без них. Ночь, на водопой идут моралы, рыба бьет, волнуется вода. Мальчик не вернется никогда. Может быть, и вправду рыбой стал он. Ну, если уж стихотворение, то, наверное, дадим еще Иссык-Куль стихотворение Лобачев Виктор Алексеевич. И после этого перейдем. Да. Здравствуйте. Кто меня не знает, я Виктор Лобачев. Я представляю сейчас Воронежский фонд ветеранов благотворительный. Ну, поскольку зашла речь об Иссык-Куле, я прочитаю сейчас стихотворение очевидца Иссык-Куля, который там купался. Чайки, горы, волны голубые,
сразу это все уберегу. И от солнца люди молодыми осторожно входят в Иссык-Куль. На волнах, как будто в колыбели, нас качает, как бывала мать. Я забуду про песчаный берег, поплыву другую даль искать. В глубине в зелено-синем свете тишина, а выше белых струй белый гор вершины, легкий ветер, чаек крик и солнце, и лазурь. Хорошо, вода наплывом вольным бьет меня и освежает грудь. То плыву я, то ныряю в волны, чтоб на мир из озера взглянуть. Вот такое Иссык-Куль. Был раньше такой поезд «Голубой Иссык-Куль». Я на нем ездил в Иссык-Куль. Вот. А что про Чигиса Айтматова? Ну, у меня мама живет в Киргизии, в Бишкеке. Когда я там был, значит, я написал стихотворение, а что попасть в Тулеберди, я уже скажу тогда, да? И по дороге дал одному киргизу почитать его. А потом у сестры спрашивают, как же она, как же он на русском языке читает? Он же мне сказал, что он русского-то не знает. А ты знаешь, говорит, он в этом разбирается. И вот он читает упорно, чтобы это русский язык познать. Спасибо. Дорогие друзья, конечно, произведение Чингиза, герой Чингиза Айтматова, когда мы зачитывали в свое время, мы узнаем себя, кыргызы. Но время показывает, что в героях еще находят люди уже других национальностей. Он выходит уже за рамки границ Кыргызстана. Мы все уже находим в его персонажах себя. И очень важно, я бы хотел сказать, услышать его самый живой голос. Очень есть, оказывается, очень уникальные моменты, очень уникальные кадры, когда он выражает свое отношение, говорит о том, о глобализации, о мире, о том, что о чувстве человека, потому что он своим творчеством, своим пером, он входил прям вглубь сознания человека. Поэтому люди, которые его зачитываются, читают, читатели его, поклонник, наверное, это хорошо знает. И мне бы хотелось сейчас, чтобы вы все посмотрели тот фильм. Мы выбрали «Телемост», где Чингиз Айтматов вот как бы излагает свою душу, свое понимание и свое отношение к настоящему современности. Пожалуйста. Добрый день. Чингис Айтматович, я слышал, что вы только что с какого-то международного серьезного форума. Вообще, в прошлом много слышал о вас, еще когда был в России, такая известная личность. Мне очень приятно, что вы согласились побеседовать. Все-таки человек с большим жизненным опытом, за взглядами на мир. Вот все-таки, глядя с вашего состояния, положения, опыта, прошедшей жизни такой большой, как вы оцениваете сегодня состояние человечества? Ну, это гигантский вопрос. Я лучше упомяну о том, что вот только что участвовал в проведении конгресса деятелей литературы и библиотечной службы, посвященной русскому языку, русской литературе, русской культуре. Я русскоязычный писатель, билингва, как называют нас. То есть я пишу на двух языках, на своем родном киргизском языке и на русском языке. Ну, естественно, значит, русский язык для меня является кардинальным языком в том смысле, что через русский язык я выхожу за пределы, так сказать, своих национальных изданий и российских даже изданий.
Вот, пользуясь случаем, хочу сказать, что буквально на днях вот, у меня были мои почитатели, читатели с новым романом моим. Просили, значит, автограф. Так. Вот. И я доволен тем, что книга сейчас переведена на многие языки. Новый роман, он называется «Когда падают горы». И еще подзаголовок такой, в скобках, «Вечная невеста». Так. Вот. На немецком языке несколько раз переиздавалось уже в этом году, 3-4 раза. Мое главное издательство на немецком, немецкое, это в Цюрихе, Unions Verlag, есть такое замечательное издательство. Уже десятилетиями я там с ними сотрудничаю. Так, вот. Французы сейчас вот буквально до Нового года обещают уже выпустить новый. Перевод уже сделан, то есть распечатка будет. Вот. Японцы, китайцы. Вот. Не говоря о том, что значит у нас в бывшем Советском Союзе, в СНГ, тоже на некоторых языках уже эта книга широко, так сказать, распространяется, имеет своих читателей. Особенно в Казахстане. Мне нравится, как там вообще устроена сейчас современная жизнь культурная, и торговля, как там ведется. Да, с охотой я приезжаю в Алмату, встречаюсь с читателями, и живой процесс. То есть книга не только написана, не только она преподнесена читателю, но и идет контекст, общее понимание вот этой книги. Почему она так заинтересовала моих современников? Дело в том, что «Когда падают горы» книга на сугубо современную тему, на все эти житейские, так сказать, проблемы, дела человеческие, присущие именно сейчас нам, в наше время, вот сейчас, 21 век. Что мы на самом деле представляем из себя, в моем понимании, человек 21 века, особенно вот в пределах моей родины, то есть среда, да, родная для меня. Ну и вот я думаю, что где-то удалось все-таки сказать нечто актуальное, важное, нужное, в том плане, что я там пытался не просто изобразить реальность, современную действительность, это само собой, но эпоха глобализации, она касается всех нас везде и всюду, любого из нас. Никто за пределами глобализации себя не может, так сказать, выставить. Вот. Вот как глобализация сказывается на личной судьбе человека. Что это, к чему это приводит его? К какому мировосприятию, каким поступкам. И более того, глобализация, она, в общем-то, охватывает мир весь благодаря рыночной экономике. Это главное и вот средство, способ господства над нынешней планетой. Вот. Рыночная экономика. Но мои герои, естественно, не думают о глобализации, вот, но они вовлечены в стихию рыночной экономики. И рыночная экономика сказывается на их судьбе самым непосредственным образом. И более того, рыночная экономика, она, естественно, она какие-то имеет свои положительные, так сказать, стороны, это бесспорно. Вот. Но много такого, что надо нам впервые, мы с ним сталкиваемся, с этой рыночной экономикой. Надо постичь и познать. Фотоальбом, который
будет обсуждаться 14 числа в 3 часа дня, в час дня в Амитале. Значит, я оставляю для вас, вы тоже ознакомитесь. Ну и ряд других книг, которые... Вот эти книги изданы, вот то, что я держу, Союзом писателей Воинское Содружество. Они тоже в какой-то степени отвечают современности, и очень много интересного мы их передаем вам. Но есть еще книги, которые Талант Намазбеков передаст целую стопку. Вот это все для вашей библиотеки. Будьте добры. Мы пригласили председателя президента благотворительного фонда Всероссийского. Да. И он попросил передать вот эти книги в библиотеке Николаевны. Зайдете, почитаете, да, и используйте наши достижения. То есть мы продолжаем его дело, а как это уже получится, да, у нас не знаю. И в то же время разрешите вручить вам благодарственную письмо, благодарность от имени этого фонда. Спасибо. Вручаю вам. Последние грамоты вручить, это не последние, грамот последних не бывает. Ну, правильно. Значит, который у меня в руках. Это уже от Воронежского регионального отделения Российского общественного благотворительного фонда ветеранов пенсионеров военного труда. Грамота. Правление награждает президента ООО «Мурас» Талантбека Назарбековича Назарбекова за заслуги перед ветеранами войны труда, вооруженных сил, защиты интересов пожилых людей. Также правление Ворового фонда ветеранов награждает Анцитру Наталью Александровну за заслуги перед ветеранами труда вооруженных сил. И тот же текст Седых Клавдию Яковлевну. Подвесьте к телечку. Спасибо. Ну, я как раз хотела слово предоставить Клавдии Яковлевне. Может, уже закончили? Давайте, Клавдия Яковлевна. Мне кажется, раз мы перешли к книгам, все-таки мы весь вечер говорим о писателе, говорим о книгах, о том, какой он замечательный, но книг-то в руках нету. Поэтому я хотела слово предоставить Клавдии Яковлевне, которая у нас многие годы как раз для студентов проводит обзор об образе учителя в литературе. И как раз в основе этого обзора творчество Чингиза Айтматова, первый учитель. Пожалуйста. Ну, как наша библиотека, было здесь заявлено, она совместно вместе с вами вот организовала это мероприятие. А я оказалась в нужное время и в нужном месте, потому что на протяжении всей своей деятельности библиотечной, будучи библиографом, потом заместителем директора библиотеки, я занималась, вычленила всех библиографическим методом писателей и, ну, скажу, советских, там и белорус, и казах, и киргиз, я их всех разыскала, изучила и написала такой библиографический обзор «Образ учителя в художественной литературе». Там была и Шагинян, которая прекрасно дала нам образ учителя. Там отца Владимира Ильича Ленина, Ульянова. Там был Василь Быков, «Обелиск», прекрасная книга белорусского писателя. И среди вот этих всех писателей я в первом ряду, ну, мы имеем право, библиографы, своим, так сказать, профессионализмом выделить лучшее произведение. И это произведение оказалось «Первый учитель», вот Чингиза Айтматова. Это глобальный писатель.
и глобальные мысли у него, все у него прекрасно. А наша библиотека, вот такая библиотека, ну я сказала бы, она и большая, и в то же время не такая глобальная. На всем протяжении своей работы я, значит, делала в группах обзор, и где рассказывала об образе учителя в художественной литературе. Этот обзор я, наверное, сделала, ну, наверное, точно за все время работы, это 50, а то и больше раз, в студенческих группах. Я не буду рассказывать, как Шагинян представляет образ учителя, как другие писатели. Просто меня поразило вот, произведение «Первый учитель». Мы посмотрели фильмы «Первый учитель», который поставил Михалков, Кончаловский. Но хороший фильм, но естественно, что в книге более отчетливо прослеживался образ этого учителя. Как-то он в фильме очень скупо показал, а вот в книге очень достойно. Я только зачитаю, ну тут уже было сказано, что первый учитель в глухом аиле переносил через поток своих учеников, в конюшне он организовал школу, очень так написано хорошо, но он был, этот учитель, сам неграмотный. Я только зачитаю, что он учил нас всему, что сам знал сам, при этом проявлял удивительное терпение. Диву даюсь, как этот малограмотный парень, сам с трудом читавший по слогам и не имеющий под рукой ни единого учебника, даже самого обыкновенного букваря, так мог отважиться на такое поистине великое дело, пишет Айтматов. Он учил детей, чьи деды и прадеды до 7-го колена были неграмотны. Сам того не ведая, он совершил подвиг. Вот на этом я закончу. Мы своим студентам, не зная, что мы вот попадем на такое мероприятие, мы уже 30 лет рассказывали о Чингиз Айтматовиче. С вашего разрешения отдам слово уважаемому нашему пушкинисту, если можно, Чирикову Василию Васильевичу. Дорогие друзья, я старик, но у меня замашки все время вот того неграмотного учителя. Пока я шел, чтобы не забыть, вот здесь написал чернилом, как будто в 1 классе в сельской местности. Горький, друзья мои, потрясающие вы люди. Я-то думаю, что в Воронеже самые красивые девушки. Посмотрел, окажется, вот там, в Средней Азии, где я не был ни разу. Лермонтовскими глазами, горят, чудесно, потрясающие низкие поклоны. Не с этого начинать. Это преамбула. Так вот, Горький, если посмотрели его сочинения, а может быть как раз Чингиса смотрел, скорее всего, учился-то русскому языку и слову. Оттуда все сочинения Горький писал на кол. Там очень много ошибок. Но ведь это Горький. Чего же вы стесняетесь и в ВГУ сейчас во весь голос не произносить? Некоторые. Вот в чем дело. А как же и почему заговорил-то этот учитель? Безграмотный учитель. Да потому что дала советская власть ему. Вот звезда, вот корень, вот основа, вот будущая жизнь. Хотели бы мы, не хотели, я испорчен до конца. Советской власти. Советская власть. Не вот эти какие сейчас отношения-то? Рыночные.
При советской власти не боялся я говорить, спекулянт ты, милый. Берет вот здесь пол-литра, переходит на ту сторону, Чингис, извини, и продает плюс 5 рублей. Спекулянт. В обкоме мои друзья-коммунисты и сейчас обижаются, когда я начинаю говорить, нет, ты малый бизнес поддерживай. За что? За что? И в Америке, и во всем мире везде есть. И мел, и малый, и большой, и средний. Это жизнь просто-напросто. Но не спекулянта. Вот о чем писал Чингис. Его Тронко, это его произведение? Нет, это Гончар. Гончар? Олесь Гончар. Олесь Гончар. Видите, как советская вещь, она засела все, понимаете? Потому что это все были мы одинаковые, все родные. Вот, Абасов всегда меня портит жизнь. Видите, показывает время. Заканчиваю, Олег Мамедович. Дорогие мои друзья, прекрасные люди. Ну, как и положено чудаку писателю, меня писатель называют, воинское содружество. Вот писатель, потрясающие люди. Они продолжают школу Горького, Чингиса. А сегодня последнее, закругляем, начинается через несколько недель год Михаила Юрьевича Лермонтова. Вот кого люблю. Шевченко. Вот кого люблю. Да. Конечно же. Тарас Григорьевич. И когда он мне не мешает, он всегда помогает, учит меня. Правильно. Так вот, дорогие мои, за 20 с лишним книжечек, которые я выпустил о Пушкиниане, просто такая тема. А позавчера получил от маршала Советского Союза Дмитрия Язова, он прислал свою книгу нашему студенческому и военных писателей коллективу. Не забудьте, пожалуйста, что 200 лет Лермонтову, русскому, хотел сказать, советскому офицеру. Уже совсем. Так, в заключение. Вот это вот передает Абасов и Чирику, подписан сегодняшней датой. Жертвоприношение Пушкина. Мы хотели библиотеку. Нет, не библиотеку мы подарим, извините, пожалуйста. А вот девушка, которая выступала сейчас, блондиночка. Вот мы сейчас ей подарим. Пусть она нам... Но не просто, отработать надо. Там написано, дать свою, как раньше говорили, критику. Критику. Да. Тут есть книга «Жертвоприношение Пушкина». Пушкин Александр Сергеевич погиб в результате жертвоприношения. Это такая правда. А последнее, это, конечно, дорогой человек, это вам, монашек, понимаете. Пред алтарем Пушкинианы. Пушкин, когда не падают горы. Они не падают тогда, когда стоят ровно и надежно вот такие люди. А зелененькая книжечка, ты кончай. А это... Верни сюда, в библиотеку. Хорошо, я приду спать. Так, всего доброго, извините. Заканчивая, может, сюда. Хотел тоже высказаться своим мнением. Есть вопрос на Волгоградца. Я хочу вас поблагодарить за то, что вы пришли на эту встречу. И мне я сидела здесь, и вдруг пришла такая мысль, неожиданная.
Мы не знали, куда повесить портрет Чингиза Айтматова, и получилось, что мы закрыли им экран телевизора. Поэтому я вас всех призываю действительно почаще закрывать этот экран, брать в руки хорошие книги, читать их и обогащаться душевно, духовно, и, может быть, действительно еще раз собираться здесь обсуждать эти книги. Спасибо вам огромное за встречу. Спасибо большое. Ну, на этом закончим. Спасибо за то, что вы пришли, послушали. Так, так что? Это вот как я поняла, Обязательно все это. Вы еще хотели... Петр Александрович, вы сюда. Присаживайтесь. Владимир Алексеевич.